Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Начать программу мне хотелось бы с вопроса. Можете ли вы сейчас вспомнить проблемы, о которых беспокоились год тому назад? Как они решились позже в вашей жизни? Наверняка на беспокойство о большинстве из них у вас понапрасну ушло много энергии и времени, а многие из этих проблем решились благополучно. Психологи доказали, что почти 99% всех наших тревог касаются вещей, которые никогда не происходят с нами. Страх заставляет нас бежать от событий, людей, обстоятельств, которые и не собирались преследовать нас. Человеку свойственно рисовать в своем воображении самые страшные картинки того, что произойдет, тем самым заранее предопределяя свое будущее. Но зачастую наши страхи не имеют под собой никакой почвы. Интересный факт недавно открыло Вашингтонское бюро стандартов. Они утверждают, что густой туман, покрывающий 7 районов в городе слоем глубиной в 30 метров в конденсированном виде, это меньше, чем стакан воды. Это количество влаги состоит из 60-миллионных крошечных капелек. Не так уж и много. Но когда эти капельки оседают над городом или сельской местностью, они способны практически полностью заблокировать там всю видимость. А наши мысли, полные тревог и беспокойств, оказывают такой же эффект на нас. Крошечные капельки волнений и раздражительности мешают нам ясно мыслить и оценивать ситуацию. Когда вы сталкиваетесь с таким состоянием, используйте один верный и проверенный способ. Вспоминайте такой случай из вашей жизни, когда ваш страх не осуществился. Этот способ помогает справиться с мелкими и повторяющимися страхами. Например, вы постоянно боитесь за близких вам людей или переживаете постоянные тревоги за детей, рисуя самые ужасные картины. Прежде всего, запретите мыслям селиться в вашем разуме и вспомните о десятках ситуаций, когда все сложилось благополучно и самым лучшим образом. Помните о том, что наши страхи имеют возможность притягивать ситуации в нашей жизни. Дейл Карнеги писал: «Однажды старика спросили, какие события лишили его радости жизни. Он задумался, а затем ответил: те, которые никогда не произошли. Не произошли, потому что страх не дал их осуществить. Но, оглядываясь назад, он осознал, что именно эти события могли бы наполнить его жизнь радостью». Заканчивая программу, хочется пожелать: смотрите в будущее глазами без страха и сомнения. Не позволяйте им проникнуть в ваше сердце и разум. И жизнь тогда непременно наполнится новыми эмоциями. Всего вам доброго!